Теперь мне, вот какое было масло, теперь мне активно стали предлагать моторное масло. Синтетическое 5В40, УАЗовское. Почему в прошлый раз сказали, что нет, и не знаю. В общем, я доволен, что теперь могу синтетическое заливать. На ТО-1 его обязательно залью. Вот смотрите, какие есть. Вот такие пыльники, то есть уже у дилеров предлагается комплект, стоит 200. Колодки, кстати, задние, говорили, что чуть ли не 4000. 1395. Трансмиссионка тоже есть. Но главное, что синтетика масла есть. Так, как они мне устранили? Они... видно, нет? Они мне просто замазали поксиполом и, кстати, заботливо красочкой покрасили. Что интересно, кстати, они сразу сказали, что если тебе кто-то делал антикоррозийную обработку, то это не у нас, слишком качественно. Еще о чем. Так, залезу в машину. Разговор на видео получится, сейчас дальше расскажу. Итак, когда заезжал я, пока оформляли меня, пока заезд был именно непосредственно до мастера, целых 50 минут. Не знаю, почему так долго. Потом собрали консилиум, сказали: ух ты, это у вас, где вы делали антикор? Я сказал: ну я сам пшикнул, ну ладно. И что началось во время этого консилиума? Сразу сказали: варить не будем, потому что там уже масло, оно не заварится. Ну я не стал ничего наставить, интересно было, что они сделают. Сказали: замажем поксиполом. Что меня рассмешило, сказали: поксипол это пластичное вещество, оно не отвалится, поксипол пластичный. Ну, приехали, называется. Ну, ради интереса посмотрю, продержится, нет. Надо отметить, что общение культурнее, чем в первый раз, когда я к ним приехал. Все так нормально общались. Все даже, что из плюсов, у них есть там Wi-Fi. Они предложили бесплатную чашечку кофе с сахаром там с автомата. То есть все-таки сервис более-менее присутствует, что меня обрадовало как для простого пользователя. Общее время получилось от заезда до выезда. То есть я без 10-4 заехал, и через 2,5 часа все, мне машину выдали. Тем самым, вот даже и по записи все самое быстрое это 2,5 часа у вас получится. Это причем просто там поксипол полчаса сох. Так что, если будете обращаться, сразу ожидайте, что время, ну, минимум 2 часа у вас с устранением даже вот такой мелочи будет уходить. Погнали дальше по поломочкам. Сейчас под капотом. Под капотом вот этот шланчик форсунки, она только подзамерзла. Я начал омывать, смотрю, ну не льет с одной форсунки. Думаю, ладно. Посмотрю, пар пошел из-под капота. Смотрю, залез под капот, шланг, в общем, с форсунки слетел. Он здесь очень непрочно держится. Я его просто надел и все. И еще что мне насторожило, кстати, ладно, сейчас. Что меня насторожило, застучал клапанок. Один из клапанов. Гидрокомпенсатор, то есть, отказал. Я думал уже сразу ехать к дилерам, но проехал 10 километров и все восстановилось. С чем это может быть связано, не знаю. Первый раз такое вижу, чтобы... Ладно, застучал, он засорился, но то, что он сам устранился, как это может быть, не знаю. Для тех, как я, кстати, купцов, я вот положил одеяло, и мне дилеры сразу сказали: а вы не боитесь, что протрет? Я: где? А вот. Сразу же вентилятором. Он вроде бы здесь не выглядывает вот так визуально, но когда ложишь одеяло, вот его протирает. Так что я сюда положил вот такую ерунду, чтобы оно туда не опускалось. И здесь тоже ставил вот так, чтобы одеяло туда не скатилось до дворников. Здесь вращается. Ну все остальное, всем доволен. Сейчас посмотрим, сколько проездит. Скоро будет ТО-0, про нее отдельное видео сниму.